Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня у меня по плану было показать вам совсем другой рецепт. Но у нас все базары полные клубникой. И пошла я вчера на рынок. Клубники полно. В Греции клубника не очень вкусная. Но этот раз я нашла мелкую, вкусную и очень-очень ароматную. И поэтому я решила сделать очень вкусный пирог с клубникой и обязательно показать его вам. Попробуйте приготовить. Пирог получается замечательный, мои дорогие. По идее, тесто само такое хорошее, что вы сможете после сезона клубники прекрасно сделать этот рецепт и с персиками, и с абрикосами. Вам этот рецепт пригодится. Сегодня мы с вами приготовим замечательный пирог, который называется мальвина. Так он называется в моей записной книжке, в моей, вернее, кулинарной книжке. Очень вкусный и очень легкий. Для теста нам понадобится 2 яйца. Яйца у меня сегодня мелкие. Точный вес я дам под видео, все будет написано под видео. Щепоточка соли и сахар, 100 грамм сахара. Все это перемешиваем. Сто грамм сливочного масла или маргарина растопленного, ванилин или ванильный сахар, «30 грамм молотого миндаля». Можете положить фундук, можете положить миндальную муку. С грецким орехом я не пробовала выпекать этот пирог. Перемешиваю хорошенько и буду добавлять муку. 180 грамм муки. Мука у меня уже просеянная. Муку добавляю 2 частями. Духовку включаем разогреваться на 170 градусов. Духовка должна хорошо разогреться. Добавляю остаток муки. И все нужно нам смешать хорошенько. Тесто, как вы поняли, песочное, но в холодильник я его не буду класть. И в состав не входит ни сода, ни разрыхлитель. Переношу тесто на рабочую поверхность. Оно очень мягкое, с ним очень легко работать, к рукам абсолютно не липнет. Форма 24 сантиметра в диаметре. На донышко я уже постелила пергаментную бумагу. И нужно будет распределить равномерно все тесто по донышку формы. Поднимаем бортики приблизительно 2 сантиметра. Нужно будет наколоть вилочкой. Духовка у нас уже разогрелась на 170 градусов. И отправляем выпекать пирог. Пирог будем выпекать ровно 15 минут. Пока выпекается первая часть пирога, будем делать вторую часть. 4 яйца, щепоточка соли. Нужно будет взбить. Можно взбить венчиком. Яйца у меня мелкие. 100 грамм сахара. Ванилин или ванильный сахар. Растопленное масло или маргарин 100 грамм. И 100 грамм молотого миндаля. Здесь тоже можете взять или фундук, или миндальную муку. 30 грамм муки и 1 чайная ложечка разрыхлителя. Перемешиваю хорошенько. Добавляю. Здесь у меня клубника, 300 грамм клубники идет в этот пирог. Клубнику я уже помыла и почистила. Этот рецепт хорош тем, что вы можете изменить фрукты. Можете положить персики, абрикосы, все, что вам нравится. Как только выпекся пирог, через 15 минут вытаскиваем из духовки. И тут же сверху, не ждем, когда остынет тесто, тут же сверху наливаем вторую часть теста. И отправляем выпекаться еще ровно на 20 минут. Через 20 минут вытаскиваем из духовки и оставляем остыть. Как только пирог остыл, проходим ножичком вот так по бортикам, вырезаем его из формы. Обязательно только дайте пирогу хорошо остыть. Он у меня сегодня тепленький. Переносим на блюдо, посыпаю сверху сахарной пудрой. Можете украсить клубничкой сверху, можете ничем не украшать.
Я украшаю клубничкой. И мятой. Вот такая красота у нас сегодня получилась, мои дорогие. Как вы поняли, пирог абсолютно несложный в приготовлении и очень вкусный получается. Режем и пробуем. Посмотрите, какая красота. Очень нежное песочное тесто и очень вкусный верх у нас получается. Верхняя часть пирога. Это что-то получается типа запеченного миндального крема. С клубникой бесподобно. Попробуйте, мои дорогие, я уверена, вам всем понравится, потому что пирог на самом деле вкусный. И очень легкий в приготовлении. Ну что, мои дорогие, будем прощаться. Всем приятного чаепития. Пишите, заходите. Я очень вам всем рада. До свидания, до новых встреч на моей кухне. Всех люблю. Пока-пока.